Друзья, слава Иисусу Христу, доброго ранку, Господь благий, Господь царюе, дуже, дуже, дуже радию, что Бог дозволяет нам будто разом с вами. Сегодня особый день, бачите здесь дуже много деток, это дети одного отца, вот отец среди них, вот этот молодой парень, это отец нашего, вы понимали. Алексей, и возлюбленная его жена сегодня нету среди нас. Надеемся, что в следующий раз мы вместе будем проводить время вместе, будем молиться вместе у Алексея. И я забыл жену, как звать? Светлана. У Светланы восемь родеток. Вот здесь шестеро с нами. Каждый расскажет, как зовут. Да? но возлюбленная Алексея сейчас родила двух замечательных деток, Павел и Маша, Мария, наверное, Паша, так, так вы говорите, Паша, Маша, да? И для меня это радость, что вот эта семья, они служат Господу, это благословение. Во время войны, началась война, они уехали, они были одно время за пределами Украины, они вернулись назад и более детально, думаю, что они расскажут, может, папа расскажет, возможно, не все расскажут, но то, что дети здесь, то, что папа здесь, то, что мама и то, что мама родила двойню, это благословение. Поэтому... Есть многое плохое в Украине, родные. Война, разрухи, многие уезжают, неопределенности, страхи. Но среди всего этого есть много-много-много радости. Рождаются дети это счастье. Женится, выходит замуж, это счастье. Возвращаются люди с Европы, это счастье. Я вы не можете представить, как я рад, когда я слышу, кто-то возвращается. Ну, Алексей скажет, на совсем, не на совсем. Вроде бы на совсем, но они более детально расскажут. Но я хочу еще раз повториться. То, что дети вот здесь с нами, это большое благословение. Был период в церкви у нас, ни одного, ни одного ребенка не было. че это ни одного? Все уехали. У нас до войны э, недельная школа была в нашей церкви. Дат 25 учителей. Ни одного учителя. Дети уехали. И то, что сегодня мы видим деток, э, это всегда радость, это благословение. Поэтому я хотел вместе, чтобы мы поблагодарили Господа. И в молитве благодарности мы могли э, говорить слова веры и надежды что обовоскова у нас будет перемога, Даша, я верю, что обовоскова будет перемога. Ты веришь со мной, что будет перемога или нет, да? И мы разом с тобой будете святкувать -то перемогу, и также с своим братиком Павлом и с Машей будете святкувать перемогу. У нас сейчас давай вместе помолимся. хорошо давай глазки закроем, да? Кто с нами в эфире, глазки закроем, и мы вместе помолимся нашему Богу. Добрый наш Бог, мы так благодарны Тебе за этот ранковый час. Мы так благодарны за Твою доброту и любовь по отношению к нам. Мы так благодарны, что Ты ведешь нас по жизни. Ты нас держишь за правую руку. Ты, Господь, заботишься о нас. Вопреки всему, то, что происходит в Украине. Мы радуемся, что ты с нами, что ты нас не залышив, что ты заботишься о нас. Я благодарю за эту замечательную семью, Господь. Благословляю каждого ребенка в отдельности именем Твоим. Благословляю родителей именем Твоим. Я хочу, чтобы и благословение неба, и благословение земли всегда пребывало на эту семью. В лице этой семьи я благословляю все семьи, которые здесь остались в Украине. Благослови деток, благослови наших сестер, которые сейчас в ожидании рождения детей, Господь. Мы благословим всех, кто уехали с Украины. Мы не знаем, может, они никогда больше не вернутся, но там, где они находятся, благослови. И наша молитва, чтобы была перемога в Украине. Почуй нас, Отец, во имя Господа Иисуса Христа. Аминь. Ну, я думаю, что начнем с этого молодого парня, потому что э, у него хорошее имя, хорошее имя, нашего сына также звать. Поэтому скажи громко, как тебя звать? Филипп. Филипп. О, так ты. Филипп, да. Сколько, сколько лет тебе? Восемь. Восемь, да. Ты как украинский спилкуешься, или как? Украинский, да? Да. Ты доволен, что ты в Украине? Да? А, а, а как было за границей тебе? Хорошо. хорошо. А, а, а ну скажи, да. Потому что папа, может, не скажет. Скажи, Филипп, где лучше? Там за границей или в Украине? А ну правду скажи. А? Ты, ты на папу не смотри. Где лучше? И там, и там. И там хорошо, и там хорошо, да? А лучше где? Не знаешь, да? Ну, благословение. Благословение. Филипп, Божий человек. Боже, святого Филиппа, Вот здесь молодой человек. Уже я не буду подсказывать, как зовут, скажи, как звать тебя. Меня зовут Никита. Никита. Сколько у 16. 16. Красавчик, Никита. А ну скажи, Никита, вот тоже, где это краще жить? В Англии? Или вы не в Англии были? В Англии были, да? в Англии или в Украине? А ну скажи честно. Я также скажу, Филипп, и тут, и там. И, и, там да. и там, и там, хорошо. Есть плюсы и тут, и там. там. Плюсы, да. Понятно. Ну что ты можешь пожелать тем, может, твои друзья с Англии будут смотреть, Скажу, о, там Никита на руку молод. Что ты можешь пожелать твоим друзьям и всем, кто за пределами Украины? Чтобы чаще молились. Зачем и... это? Чтоб чаще молились. Никита говорит, чтоб чаще молились. И еще? Читали Писание. Вау. Чаще молились, читали Святую Библию. Все. И все. А для тех, кто с Украины вот смотрит нас, наши братья, все с Украины, какое тебе пожелание? Чтобы посещали церковь, да? Спасибо, спасибо, да. но выбачь, будь ласка, но выбачь, что я я сказал, что я не буду много вопросов задавать, поэтому я вот включаюсь где-то, потому что Никита первый раз на рынку умолит, а когда будет вся семья, то он уже смело будет говорить, и, и за своих маленьких братьев будет говорить, и за сестричку будет говорить. Меня зовут Катя, мне 18. Красавица, Катя. 18. Да. Тот же вопрос, как я задал Филиппу, Никите. Я присоединяюсь. Мы пока что привыкаем. Привыкайте, да. да. Но... Ну, хорошо, давай, Катя, я тебе задам такой вопрос. Ты видишь будущее твоей жизни здесь, в Украине? Вот видишь, что ты здесь выйдешь замуж, 18 лет, вот сейчас оператор тоже, Катя, она вышла 18 лет, вот Катя нас сейчас снимает, 18 лет она вышла замуж, у нее красавчик, муж Эдвард, ну 18, может 19, может 20, выйдешь замуж, но ну, это уже э, ты выберешь. Но ты видишь будущее твоей жизни здесь в Украине, Катя? Пока что я не могу сказать. Пока, пока, молились, пока да, что да? Сложно, да? Сложно, да. Но ты рада, что ты сейчас в Украине? Да. слава Богу, слава Богу. Дякую. Какие у тебя пожелания для, для наших братьев и сестер, кто с нами в эфире? Служите Господу. Служить Господу. Это хорошее пожелание. Молодой человек, как тебя зовут? Дмитро. Дмитро. Давай, украинская будем спелкуваться, да? А. Кажи, Дмитро. Вот один и тот же вопрос. А ну кажи, Дмитро. Как, да. как, где тебе больше подобается? и тут и там, да? Тельки тут и краще, конечно. Вау! Вот что это? Да, я пожму руку тебе. Друг мой, вот чуйте, и тут и там, но тут краше, Димитров. Я не знаю, где где там где мои конфеты. Я вот закончу, я тебе конфеты дам, для того, чтобы ты, я обязательно дам тебе много конфет, чтобы ты всем всем дал. Ху, все, друзья, все, наконец-то. Вот у меня друг Димитров, он говорит, что и тут и там, но но тут. Слава богу. У тебя есть какое-то побожание для тех, кто знает? Молилися, восхищалась Господом и все. А сколько лет у тебя? Десять. Десять. Супер. Э, Даша, вот такая ты шустрая. Э, сколько лет у тебя? Да. Два. Три. три. Уже три, да? Три. три. Слава Богу. Вот, бачите, Самая счастливая Даша. И она и здесь будет прыгать и радоваться, и в Англии, и хоть в Америке будет. А она... Когда папа рядом с ней, когда э, сестры рядом с ней, братья, а она сейчас все видите, улыбается, все, все и хорошо. А эту молодую э, девушку, как звать? София. София, София, красавица, красавица София. А сколько, сколько тебе? Висел. Весел. Ну, расскажи, как, какое у тебя побожание для кто с нами в эфире? Ну хорошо, подумай. Вот ты, коли, а сколько ск ты была, находилась в Англии? Два года, три года? Три года. И вот, когда ты была в Англии, ты сумувала за Украиной? Да? Хотела обратно? Слава Богу. Добро, Я думаю, доста достаточно, что я вам задам вопрос. Еще раз, я рад что вы с нами, молимся вас, благословляем, молимся за перемогу и верим, что, что обовязково будет перемога. Мы будем молиться, вот, отец Алексей он будет совершать молитву, но так как я ему буду задавать, возможно, более такие вопросы серьезные, чем, чем детям. Алексей, я искренне рад, что вы с семьей здесь в Фаркове. Я искренне рад, что вы в Украине. Ты можешь рассказать вот какая основная причина была, что вы уехали в Укра... с Украины? Бо ты в начале же трудился, занимался, также да эвакуацией же. Как, когда Эвакуация ты уехал? Эвакуацией не занимались. Я... А? Мы больше с семьей мы в Рогани, и у нас в Рогани пришла оккупация. На... Ну, наша часть в на там, где мы живу. Там наша виска стояла, а через трассу а, была другая виска. Ну и у нас такая горячая точка была. То есть вы находились первый, Я же помню, там и в подвале много мы возили, потом много еды, очень много людей было в подвалах. И вот вы в начале войны, вот там мы вот находились, да? Ну мы три часа находились там, а потом мы приехали до Иры на Героев-Труации. Прау... Ага. Ну там так, вот, не очень ну у нас, ну, у нас как бы был спокой мир в сердце. Мы молились, что делать и просто. Батьки, батьки, у меня батьки в Лондоне, ну, в Англии. Ага. Телефоновали, чтобы мы, как, что вы сидите, приезжайте до нас. Ну, мы долго не думали, поехали проверить. Ну, еще дружина была вагитна от Дарьи. И она... Ага, вот так. Да, поэтому да. она такая шустрая бега, да? Ага. Переживала, ну, думка була, да, не хотілося народжувати дитину десь в метро. Там, чи, ну, ну, такі, ну, такі плацькі думки. Коли ми туди потрапили, ми також були такі надії, багато надій було на лікарів, на людей. Але ну, це Дарія, вона у нас дар Божий. Ми пройшли багато труднощів за її народженням, там Господь показав свою руку. Ну, показав свою руку. Вона на 42-й надії, на 42-му тижні народилася. і ну, Господь провів, так, показав, що не надійтесь на людину, а надійтесь на Бога. Тобто, черний раз. Слава Богу. Так що, слава Богу, ця дитина здорова. Бога, да, Алексей, а когда, скажи пожалуйста, а когда, вот в какой месяц вы уехали отсюда? В 22 году, в какой месяц? В марте. В март месяц, да? марте месяце, да? То есть вы первые, когда горячая фаза, так было, что вы уехали. Но, Но... потом же ты вернулся же, помню, да? Ну, я, я приезжал, я каждый год приезжал. Но ты сам приезжал, без детей, да? Ну, первый рик я сам приезжал, другой рик я с Никитой и Катей приезжал. А третій раз я приїхав з, з малечами. Ми приїхали. Коли приїхали, то так рішалося, Я збирався сам їхати чи думав з кимось. В тоді ми поїхали разом з Світланою. Світлана також опять знову вагітна була вже <звіць> Пашкою і Машкою. Коли ми приїхали сюди, так, в гості Філіпа особливо, Филипп все время плакал, не хотел уезжать. Не хотел уезжать отсюда, да? А, слава Богу, да. Ну а какие, какие у, вас, у вас есть мысли? Вы пока вот жена родила, и есть мысли здесь оставаться, и есть мысли возвращаться. Как, как вы смотрите сейчас? Мы сколько часа находились в Англии? Вот приехали, ну, может, месяц, так было спокойно, а потом постиная, постиная как бы, да вот на протяжении всего часа у меня на этой дружине вот были думки и бажания, ну вот всегда не такое было, не знаю, побуждение, бажание, ну что там на месте и ну вот, вот все время тянуло сюды, ну я не знаю, то есть как бы и на жаль да в той час как мы там пробовали, я как бы подоходил, то есть ну я богато в чем Ну, Жалію я, що да, от, yeah. може десь я в чомусь неправильно. Богу, yeah. не, побогу, не знаю, ну, десь, ну, Це було вже якби как бы, таке, э, останнє вагітність, це був такий останній крок. Тобто Ми вже mm -hmm. -то вже, как бы, да, я так, ми не з нею спілкувалися і розуміли, що внутрішнє відчуття було, що ми будемо народжувати тут. Не знаю, ну чому, ну. Нам, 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 нам". І якби так да, багато обставин були які ну, такі обставини, я розумію, що ми яплі, яплі, не можемо так взяти і уїхати. Аба, епісять, епісять. Але Господь так дав показав, яплі, що ми бачимо, я і дружина бачимо його руку, як він провів, і провів, вона була вже восьмий місяць, восьмий місяць вагітності, двійня. Тобто навіть не думали, по людськи не думали. Mm -hmm. Ну, рисковано. Рісковано, і Господь просто все так взяв і перевів. і бачимо руку. Ми приїхали сюди, оскільки ми часом знаходимося тут. У нас оформлення документів зараз, там і ну, наводимо так порядок все, и по документами по всім. І бачимо у всьому руку Божі. Ну ми бачимо. Ну, Діти, може, поки ще, ну, у нас чуть інше переживання всередині. Якби, і, ну, ми віримо, ми віримо, чесно. Віримо, що Бог зберігає, віримо, що ми просто покладаємось на Бога. Просто покладаємось на Бога і. Добре, Алексей, я думаю, що ми помолимося. Друзі, я б дуже хотів от, видя, ту сім'ю, щоб ви молились. Ну, яка у меня побожание є, чтобы закончилась скорее война, чтобы дети наши были в безопасности, чтобы у нас ну, не было такое, а где нам жить, чтобы у нас был свободный выезд. Живешь в Украине или живешь в Европе или там в других странах, чтобы э, никто не был вынужден уехать с Украины связано с войной, связано с, с этими прилетами, с страхом, который постоянно каждый день преследует нас. Вот об этом я хотел, чтобы мы вместе помолились. Алексей, пожалуйста, введи нас в эту молитву. Я хотел, чтобы мы вместе сейчас помолились, чтобы Бог вел чудо и славу свою. Господь, мы... Дякуємо Тобі, Господь. Дякуємо Тобі, Ісус. Любов, Господь, твоя милість, Господь. Дякуємо за те, що Ти, Господь, турбуєшся про нас, Господь, про народ Твій, Господь, за те, що Ти ведеш твій. нас, Господь. Ми бачимо, Господь, як Ти, Господь, турбуєшся про Твій, Ви, а, твій, а, твій а, народ, Господь. Весь час, Господь Ісус. Ми дякуємо Тобі, Господь, за твою турботу, Господь Ісус. Дякую. Ти великий Бог, Господь. Допоможе нам, Господь, бути, Господь, твоєю солью, Господь, Твоїм світлом, Господь. Щоб люди, які, Господь, ще не вірують в Тебе, Господь, щоб вони бачили, Господь, твою велич, Господь, бачили Твою руку, Господь, допоможе, Ісус. Ми просимо тебе, Господь, щоб Твоє ім'я прославлялося через народ твій, Господь. Допоможе нам, Господь, бути Господь, вірними Тобі, Господь. Пам'ятати завжди, що. Ти дивишся на нас, Господь, До дивишся, поможися. як ми йдемо, Господь. До поможи, Допоможи Господь нам. Бути Господь вірними, бути богобоязненими, допоможе Ісусі. Жити в істині, благослови, Господь. Благослови. благослови. Нашу країну, Господь. благослови. Ми просимо тебе за наших братів і сестер, які в труднощі, Господь. О, Ти знаєш, Господь, просимо Господь. Тебе, за капелання, Господь, за військових наших, Господь. Знаєш, які трудно, що вони приходять, Господь, на фронті, Господь. для нашу владу, Господь. Ми благословляємо нашу владу, так. Ми просимо, Господь. Наведи порядок, Господь. Ти Господь дай Господь постав богобоязних людей, Господь. Добрих порадників нашій владі, Господь Ісус. Ми просимо тебе, Господь. Ми віримо, Господь. Що... Ти, Господь, зупиниш цю війну, Господь. Покладаємося, Господь, тільки на тебе, Господь. Ми знаємо, Господь, що тільки Ти, Господь, тільки Ти, Господь, можеш зупинити цю війну, Господь. І просимо Господь. відкрий очі нашому президенту, Господь, щоб Він, Господь, призвав нашу країну до молитви, Господь. І тоді, Господь, закінчиться ця війна, Господь. Приде мир на нашу землю, Господь. Так. Господь, ти звільниш наші землі від окупації, Господь. Почуй віримо, нашу молитву, Ісус. Благослови, Господь. Благослови, Ісус. Ми будемо за все тобі вдячні, Господь. Слава тобі, до сирічного Бога, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Амінь. Дякуємо вам. І, друзі, давай ми разом скажемо славитну молитву. Благодать Господа нашого. Иисуса Христа. И любовь Бога Отца, та една не Святого Духа, хай будет знамы. Аминь.